И вы на канале Светины Питомцы сейчас я привязала к клетке кеши травку он сейчас ее кушает с рук он ее боится есть но я ему повесила он сейчас сидит кушал он в зеркальце смотрелся Хомячкам я на клетку привязала вот такую вот штучку Там холки. Сейчас я сниму, Тут они вылезали, кушали травку. Вон Кеша тут. В общем, они все на эту травку подсели, сидят, кушают. Кеша, когда я ему эту травку вешала, она вешается там заменить там, ну за несколько секунд, там ее повесила, он отошел, он испугался. Я ее повесила, он увидел то, что вот тут какая-то штучка. Подошел, начал ее кусать. Ну, я сразу же подошла, начала снимать. Кеша теперь сидит мирно, да? Маленький домой. Следующем видео я может сниму видео о том, как там кормить попугайчика с рук, что ли. Как научить попугайчика, чтобы он кушал из ваших рук. И подписывайтесь на мой канал <coughs> внизу под видео. Э -э нажимайте на колокольчик тоже под видео. Ставьте большие пальчики вверх и пишите комментарии. Тоже они внизу под видео. И Всем пока-пока подписывайтесь на мои каналы.